И открыть капот и багажник, да? Капот для сбирки номера. Я уже, я уже неоднократно говорил, э, капот. Куда идти? Извините, пожалуйста, мы не знали просто. Мы за распределим туда. Да, да. Значит, это только по решению суда. Даже если капот поднять, а вдруг я там храню личные вещи, правильно? А вдруг инспектор захочет сельскую правду положить туда? Ну, не, капот поднимается только по решению суда. Даже не, даже, не, даже не надо двух понятых. Решение суда. Есть у инспектора обыскать все, иначе никак, по-другому никак. Или хотя бы, ну, или есть масса, есть еще другие такие, как факторы, влияющие. Машина действительно в розыске, действительно разыскивается за какое-то преступление. Тогда действительно, но ну, это выставляется специальная милиция, которая занимается розыском, правильно? Оперативники, протокол составляется. То есть все... А так просто инспектор на дороге, чтобы остановить вас, поднять капот, багажник. Ну, это никак. Опять же хочу сказать добавить к этому всему держать себя надо в руках всегда и не бояться когда вы труситесь то инспектор все это видит и я еще раз хочу они же психологи на дороге они привыкли они с этим сталкиваются каждый день и то что люди там я мы когда ехали к вам в гости мы сняли материал остановили женщину она сразу на них начала кричать там ой вы уже достались останавливаете это обыденная среда инспектора ГАИ любого это обыденная то что на него кричат посылают его он просто аж радуется для него это а не обыденная среда это когда вы такой спокойный. Это когда вы просто понимаете, ну, и вы понимаете, что он уже как мышка, он начинает теряться. Вот то, что вы видите в наших видеоматериалах, когда инспектор теряется и не знает, что делать. При нашем спокойствии Я себя чувствую, когда меня останавливает инспектор, я себя чувствую, как будто он себя остановил. Я себя чувствую, все, он меня остановил, он себе сделал хуже. Так же сам Александр себя Хотя чувствует. Очень он переживал, когда Володя остановил и очень он. Я очень волновался. Я боялся. Вот, Я, ну там и... про медведя Не была скрыл. история про действительно, Не вы смеетесь, но нам рассказали эту историю действительно про медведя. Да, про медведя. Еще момент какой, очень интересный. Капот он хочет открыть для того, чтобы проверить узлы и агрегаты, Сверить номера. Что с чем он сверяет, вот по вашему мнению? Ну, по паспорте сейчас зазначены и видно номер на кузове Ну, узлов и агрегатов кузов это что, узел или агрегат? Это по вашему мнению. Агрегат на певну. Я думаю, что нет. Я думаю, что не узел. Я думаю, что кузов – это кузов, а двигатель – это двигатель. Есть номер двигателя, он у нас нигде не вписан. В регистрационном документе есть у нас только ВИН-код, да, номер кузова. В большинстве машин, вот у меня, например, под стеклом он есть тот, кто хочет сверить номер, нормальные люди на Западе придумали Винкод выводить под стекло, чтобы было удобно. Они идут и сверяют, и все, никаких капотов, ничего. То есть что, ну, допускать их себе в салон не надо. С приводу этого, что дал комментарий начальник ДПС Украины Сирии. Он сказал, этот комментарий можно также найти на Ютубе, что водитель не обязан ходить в своего автомобиля, чтобы даже для сверки Провірки номерів вузлів та агрегатів. Тобто, якщо ви вже не хочете довго заморочити з інспектором, ну нема у вас вінкода під стеклом. Потяніть речажок, ви надали йому доступ. І сидіть, чекайте, хай він відкриває. Він відкриє, ви маєте право скаргу написати, тому що він до вашого майна вже зайшов, типу, без вашого дозволу. А в вас ніхто не зобов'язує виходити. Тобто, Ну, отака ситуація. А можно я... я хотел бы подвести итог, mm -hmm. вот то, что сейчас все сказали. Виталий говорит, как себя нужно вести, как он себя ведет. Смысл в чем? В нашем законодательстве очень много таких вот дыр, благодаря которым мы сейчас здесь с вами и находимся, и обсуждаем, как поступать в той или иной ситуации. Благодаря вот этим вот дырам, ну, эти